Всем привет! Вы на канале Мусич ТВ. Сегодня будем играть в World of Warships. Вот она игра. Очень крутая игра про всяких кораблей там и так далее. Видите? Бой начинается! Попали! Приближается авиация противника. Пожар на корабле! Приближается авиация противника. Слежу за целью. Цель поражена. Мы под обстрелом. Отличная работа. Нужна поддержка. Уничтожить корабль противника. Наша команда близка к победе. СОС! Попадание выстрел! Приближается авиация противника. Приближается авиация противника.
Цель поражена! Приближается авиация противника! Отличный выстрел! А это пизда. Стреляйте. На. Гори. Как я выжил? Чудо какое-то, чудо. За это лайк. Пожалуйста, за это лайк. Я спотел. Да, я тоже на виности. Покажи. Может, пойдем? Если Бой начинается. ежик, на ежик. Ладно, вы видите вот это? Нажимаем вот это портал. Типа флэш. И вот есть команда А и команда Б. Тут только бомбардировщики. Он взял там победоносцы и бомбардировщики. Цель обнаружена! Эскадрилья бомбардировщиков! Взлетаем! Эскадрилья бомбардировщиков! В воздухе! Начать атаку! Супер атака. Атакуем цель! Эскадрилья бомбардировщиков! Набирает высоту. Эскадрилья бомбардировщиков! Взлетает. Вражеский корабль уничтожен. Начать атаку! Эскадрилья бомбардировщиков! Набирает высоту. Корабль противника уничтожен. Что? Нет, нет, ты возвращаешься. Нужно... Я думаю, ходим управлять.
Эскадрилья бомбардировщиков в воздухе. Наша команда близка к победе. Атакуем цель. Эскадрилья бомбардировщиков набирает высоту. Эскадрилья бомбардировщиков в воздухе. Вот такие есть авианосцы. Теперь на и все. Это просто покажу, что есть такая гора. Не умею играть в World of Tanks, привет. Бой начинается! Вот видите, торпеда. Враг обнаружен. Эскадрилья торпедоносцев набирает высоту. Атакуем цель. Мы уничтожили корабль противника. Они жесткие. Эскадрилья бомбардировщиков в воздухе. Я тебя уже знаю. Пока что проигрываем. Проигрываем. Эскадрилья торпедоносцев взлетает. Начать атаку! Эскадрилья бомбардировщиков в воздухе.
торпедоносца взлетает. Все вот так вот. Сюда, вот сюда. Атакуем цель. Эскадрилья бомбардировщиков набирает высоту. Эскадрилья торпедоносца в воздухе. Корабль противника уничтожен. Начать атаку! Эскадрилья бомбардировщиков набирает высоту. Наша команда близка к победе. Блин, теряется. Эскадрилья бомбардировщиков взлетает. Эскадрилья торпедоносцев набирает высоту. Атакуем цель! Мы уничтожили корабль противника! Самый крутой. Это на авианосец. Авианосец самый крутой. Урон 27 тысяч. Плюс тоже на 4. На каждом бою есть победы. Почти все американские, японцы объединились. Не американские и японские. Бой начинается. Цель обнаружена.
Отличная работа! Где-то Вражеский корабль уничтожен! Ну ладно. Всем пока.